Комплект комбинированных гаечных ключей с храповым механизмом – это универсальный набор, который значительно облегчает работу с различными крепежами. Храповый механизм позволяет быстро и эффективно затягивать и ослаблять гайки, не снимая ключа с крепежа, что ускоряет выполнение задач. Комплект комбинированных гаечных ключей с храповым механизмом включает ключи разных размеров, что делает его идеальным для работы в автосервисах, на строительных объектах и в быту. Этот инструмент отличается удобством, прочностью и высокой производительностью, обеспечивая надежность в любых условиях.